Простая косыночка из хлопковой пряжи от угла, всего из одного ряда. Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Надя, это канал о вязании. И в этом видео я расскажу вам, как я связала вот такую вот простую, очаровательную косыночку. Все, что вам нужно уметь для того, чтобы вязать эту косынку, это два вида петель. Это воздушные петли и столбики с накидом. Ну и несколько их вариаций для того, чтобы выполнить обвязку и завязочки. Также хочу отметить, что вся эта косыночка связана единым полотном вместе с обвязкой и вместе с завязками, без единого обрыва нити. И, естественно, в этом видео я покажу вам, как это делается. Да? Хвостиков здесь было всего два. Один в начале и второй в конце. Состоит схема данной косыночки всего из одного ряда. Он повторяется как нечетный и как четный. Схему для данной косыночки я уже выкладывала у себя в телеграм-канале. Посмотрите, она абсолютно двусторонняя, абсолютно две одинаковые стороны. Очень простое изделие, идеально подойдет для тех, кто только начинает учиться вязать крючком. И форма треугольника, которая образуется по этой схеме, имеет достаточно, возможно, даже прямой угол, и поэтому данную косыночку я выполняю с завязками. Моя предыдущая косыночка, она была выполнена без завязок, потому что там был такой тупой треугольник, и его форма позволяла именно вот этим вот вязаным полотном сделать как бы концы, которые будут завязываться. У меня кто-то просил схему косынки, у которой будет другой тип треугольника, схему косынки с завязками, и вот такую схему я и предлагаю вам на этот раз. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и давайте начинать вязание. Пряжу я буду использовать на этот раз. Это вот такой хлопок. К сожалению, название я вам не скажу. Это уже винтажный хлопок. Мне эта пряжа просто досталась. Кто-то мне ее отдал. Она довольно старая. Но могу сказать, что она примерно толщиной, как ирис, возможно, чуть-чуть потолще. Однозначно на ощупь хлопковая пряжа. Можете использовать остатки ириса. Можете использовать остатки еще каких-то тонких старых хлопковых нитей. И крючок я беру для этой пряжи 2 мм. Начинаю это изделие с 5 воздушных петель. Это узелочек. Дальше. Раз, два, три, 4, 5. Первую воздушную петлю из этих 5 мы будем использовать как магическую петлю. Итак, дальше делаю накид на крючке и вкалываю крючок в первую петлю. Подхватываю рабочую нитку, вывожу ее и делаю столбик с накидом. Дальше воздушная петля, снова накид на крючке, снова в ту же самую точку вкалываю крючок и делаю второй столбик с накидом. Вот так получается самое начало данной схемы. Далее второй ряд, он же единственный, который мы будем повторять. Снова 5 воздушных петель подъема. Раз, два, три, 4, 5. Поворот. И вкалываю крючок вот сюда, в шапочку под обе дужки предыдущего столбика с накидом. Итак, делаю накид на крючке, вкалываю крючок в шапочку предыдущего столбика с накидом и делаю столбик с накидом. Раз. Дальше опять воздушная петля, накид на крючке и в ту же точку добавляю еще один столбик с накидом. Опять
накид на крючке. И теперь в вершинку центрального столбика с накидом предыдущего ряда. Вот сюда. Вкалываю крючок и делаю столбик с накидом. Так. Дальше опять накид на крючке. Раз, два. Во второе звено от крючка в воздушную цепочку. Я вот так вкалываю крючок, смотрите. Его надо повернуть немножко, эту цепочку. Раз, два. И вот так за 2 ниточки вколоть крючок. И здесь делаю столбик с накидом, воздушная петля, накид на крючке, в ту же самую точку, еще один столбик с накидом и опять накид на крючке и опять воздушная петля, 2 накида на крючке и в ту же самую точку делаю столбик с 2 накидами. И это получается второй ряд. А дальше мы повторяем этот ряд снова и снова за счет того, что у него идут вот эти вот прибавления по краю. Получается расширение, получается форма треугольника. Итак, начинаю все точно так же. 5 воздушных петель подъема. Раз, два, три, 4, 5. Делаю накид на крючке, поворачиваю изделие и вкалываю крючок за обе дужки в шапочку предыдущего накида. Подхватываю рабочую нить и вяжу столбик с накидом. 1. Воздушная петля, снова накид на крючке и в эту же самую точку еще один столбик с накидом. Вот так. Накид на крючке, в шапочку следующего столбика с накидом делаю столбик с накидом. И опять накид на крючке. Здесь дальше, смотрите, вот этот столбик пропускаю и в шапочку центрального вкалываю крючок и делаю опять столбик с накидом, воздушная петля в эту же самую точку, столбик с накидом, воздушная петля и в эту же самую точку еще один столбик с накидом. И опять накид на крючке, вот этот столбик пропускаю, шапочку вот этого столбика следующего делаю столбик с накидом. Ну и финальный элемент, он такой же, как в предыдущем ряду, делается во вторую воздушную петлю. Петлю я разворачиваю, раз, два, вот это будет точка, куда нужно будет вколоть крючок для финального элемента. Делаю накид на крючке, вкалываю крючок и вяжу столбик с накидом, воздушная петля, следующую точку, в эту же точку следующий столбик с накидом, 2, воздушная петля и последний элемент тут столбик с 2 накидами. И это был третий ряд. Ну а теперь четвертый ряд. Все точно так же начинаю. 5 воздушных петель подъема. Раз, два, три, 4, 5. Поворот. Делаю накид на крючке и шапочку столбика с накидом предыдущего ряда. Вкалываю крючок, делаю столбик с накидом. Воздушная петля и еще один столбик с накид на крючке. В следующий столбик с накидом предыдущего ряда делаю одиночный столбик с накидом. Опять накид на крючке
И вот был одиночный столбик с накидом предыдущего ряда, в него я делаю вот этот вот веерочек. В принципе, вот он раппорт этого ряда, этой косыночки. Столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля и столбик с накидом. Вот это был веерочек. Итак, раппорт в этой косынке, в ряду, который создает эту косынку, такой. Столбик с накидом в центральную петлю веерочка предыдущего ряда и веерочек в одиночный столбик с накидом предыдущего ряда. Накид на крючке, делаю столбик с накидом, воздушная петля, в эту же точку столбик с накидом, воздушная петля и в эту же точку столбик с накидом. Ну и дальше продолжаю этот мотив до того момента, пока не закончится ряд. Окончание ряда. Столбик с накидом. Последний столбик, да, и веерочек, который заканчивает этот ряд. Обратите внимание, у него последний элемент не столбик с одним накидом, а столбик с двумя накидами. И веерочек делается во вторую воздушную петлю, которая идет по счету. Раз, два, вот она. Итак, делаю столбик с накидом. Раз. Воздушная петля. В эту же точку еще один столбик с накидом. Воздушная петля и столбик с двумя накидами. И повторяю этот ряд вновь и вновь, да? И дальше вы продолжаете вязать вот такими поворотными рядами, которые у краев расширяются на нужную высоту. Как определить эту нужную высоту? Здесь есть два параметра у этой косынки. Это длина вот этого основания и высота, то есть расстояние вот от этого хвостика, кончика, вот до этой точки. Итак, длина основания у меня 55. Это размер головы. Вот на ваш размер головы и ориентируйтесь. Здесь должно быть 55, да? Вот от этого края, не включая завязочки, вот до этого края должно быть 55. У меня на самом деле получилось чуть больше, но, наверное, можно было здесь вот немножко подсобрать обвязку, чтобы косынка прям вот не, не была больше головы, да, потому что вот видите, вот здесь вот у меня смятости, то есть узел у меня приходится вот на эти части. И второй параметр — это высота треугольника. Да, для такой небольшой косынки, для небольшого аксессуара в эту высоту треугольника, вот эту часть делают приблизительно 25. У меня на самом деле, кажется, она получилась даже чуть меньше, где-то, наверное, 24,5. То есть ряды я здесь не считаю, я просто ориентируюсь по размерам. А дальше вот на этом небольшом макете я покажу вам, как я делаю обвязку, как перехожу на завязки и, в общем, как завершаю косыночку. Итак, вот, предположим, я дошла до последнего ряда и начинаю делать обвязку. Обвязочку я здесь делаю такую. 2 воздушных петли. Раз, два. Дальше вкалываю крючок под арочку на боковой стороне под подъемные петли и делаю столбик с накидом. Дальше пико. 3 воздушных. Раз, два, три. Вкалываю крючок в столбик с накидом вот таким образом и делаю соединительную петлю. Снова 2 воздушных. Раз, два. И теперь в пространство между рядов. Вот сюда. Вкалываю крючок, столбик с накидом. Опять 2 воздушных. Раз, два. Под арочку, столбик с накидом и пико. Раз, два, три. Вот так вкалываю крючок и соединительный. Опять 2 воздушных. Раз, два. В пространство между рядов, столбик с накидом. Ну и повторяю так до конца ряда. 2 воздушных. Раз, два. В арочку, столбик без накида, конечно же. Это 3 воздушных. Раз, два, три.
соединительная петля, это пико, 2 воздушных, раз, 2, вот сюда вкалываю крючок, еще один столбик без накида. И так работаю до угла. Дохожу до угла, вот была начальная точка. Сначала 2 воздушных, в арочку столбик без накида, 3 воздушных, раз, 2, 3, соединительная петля и 2 воздушных. И дальше я подхожу к точке вот начальной, да, откуда идет хвостик, сюда вкалываю крючок, делаю столбик без накида, пико, раз, 2, 3, в столбик без накида вкалываю крючок и делаю соединительную петлю. Вот, это было центральное пико. И дальше перехожу на обвязку другой стороны. Снова 2 воздушных, раз, 2. В арочку уже на другой стороне вкалываю крючок. Столбик без накида. 3 воздушных, раз, 2, 3. Соединительная петля. 2 воздушных, раз, 2. В пространство между рядов столбик без накида. Ну и повторяют мотив вновь и вновь. 2 воздушных в арочку, столбик без накида, 3 воздушных, раз, 2, 3, соединительная петля, так, 2 воздушных, раз, 2, и в арочку, и в пространство между рядов столбик без накида. Так вяжу до следующего, до третьего угла, вот до сюда. Итак, я дохожу до последнего угла, сделала 2 воздушных, теперь в последнюю арочку делаю столбик без накида, 3 воздушных, раз, 2, 3, соединительная петля, замыкаю пико, так, 2 воздушных, раз, 2, и в эту же арочку я делаю столбик без накида. И фактически вот она, обвязка готова. На самом деле, если вам не нравится моя обвязка, возьмите любую другую, либо просто можно даже обойтись без нее. А дальше я вам покажу, как тут же, не отрывая нити, сделать завязочки. На моей косынке реального размера завязочки состоят из 70 петель, как бы их длину тоже, но ориентируйтесь на то, сколько вам нужно. Здесь я такие длинные, естественно, делать не буду. Здесь я вам покажу просто принцип, по которому я их делаю. Итак, продолжаю вязание, прямо из этой же точки набираю воздушные петли. Раз, два, три, четыре. Там я набирала 70. Ну вот, смотрите, я набрала 16. Скажу, что этого мне достаточно. Дальше делаю 2 воздушных подъема. Раз, два. Делаю накид на крючке. Раз, два, три. Отсчитываю от крючка. Получается, в четвертую вкалываю крючок и начинаю обвязку цепочки из воздушных петель столбиками с накидом. По одному столбику с накидом я делаю в каждую точку. И так вяжу, пока воздушные петли не закончатся. Итак, подхожу к совершению воздушных петель, то есть вот она, завязочка образуется. Так, последняя воздушная петля, и дальше пойдет тело косынки. Здесь еще вкалываю крючок в столбик без накида от обвязки, да, и дальше вот работаю уже по косыночке. Здесь работаю так. Там у меня, помните, была одна воздушная. Немножечко арочку подтянуть, вот так вот, да. Один столбик с накидом в арочку, это воздушная петля. В столбик с накидом, один столбик с накидом. Ну, то есть, я думаю, понятно, в воздушную петлю я делаю один столбик с накидом и один столбик делаю в каждую петлю. Можно немножечко более редко даже делать столбики, ну вот чтобы край не увеличивался, а, допустим, пропустить каждый четвертый.
И так я делаю. Ну, я вяжу и в данном случае, и в большом размере. Я вязала в каждую точку по одному столбику с накидом. Вот. Так работаю вот до этого угла. Дохожу до второго угла или уже до третьего. Так, вот до угла я дошла, так, последнюю петлю сделаю вот в начало обвязки. Вот так. Даже не так. И дальше мне нужно будет продолжить делать лямочку, но у меня здесь нету цепочки из воздушных петель, и поэтому я буду делать так. Итак, последнюю петлю я делаю вот в начало обвязки. Тоже делаю накид на крючке, вкалываю крючок вот сюда, вывожу нить. И сначала я провяжу воздушную петлю, а только затем провязываю столбик с накидом, да. Теперь опять накид на крючке, вкалываю крючок в эту воздушную петлю и продолжаю делать так столбики с накидом. Вывожу нить и сначала провязываю воздушную петлю, а затем столбик с накидом. Это будет один. Ой, я там делала 17, ну, значит, и здесь тоже сделаем 17, да. В оригинале у меня 70 опять. Вот, смотрите, воздушная петля. Вот как я в нее вкалываю крючок. Раз. Два. То есть это столбик с накидом, который сразу же образует воздушную петлю. Потому что под ним нет никаких воздушных петель, его некуда делать. Поэтому мы вяжем на воздушной петле, да, это 2, опять. Вот я вкалываю. Я стараюсь за 2 ниточки вкалывать, чтобы просто дырочки не образовывались. Вот так. Подхватываю. Снова сначала воздушная, а затем столбик с накидом. Ну и так работаю на нужную высоту. Все, довязала я вторую лямочку. Можно дальше закрывать вязание, обрезать нить и прятать хвостики. Да, вот это макет моей мини-косыночки. А вот это уже оригинал косыночки, да. Здесь все точно так же. Дальше ее, конечно, нужно постирать, нужно провести ВТО, нужно высушить и можно носить. Надеюсь, что вам понравилось данное видео. Если нужна схема, не надо ничего скринить, заходите ко мне в Телеграм. Там все будет, QR-код на экране. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Спасибо за внимание. Пока-пока.